这给二哥俩聊车试驾咱们的国产车是一种什么样的体验呢？事情是这么回事儿，这不昨天我们买了一辆咱们的国产车，兴图凌云嘛。我家这小妮子那是再也按捺不住心中的激动之情了。第二天就让我拉着她回去，要给爸爸妈妈还有二哥二嫂第一时间展示一下咱们的国产车。 Ой, видишь, папа, ой, деловая папа. Вернулись. Привет, пап. О, что такое, Паша? Только заметила, да? Ой, Наша новенькая. Я не успела даже рассмотреть. Вот это да, нифига себе. Какая красивая. Да. Салона. Чисто салона. Это даже наша с Мишей самая первая. Посадитесь. Мама, садись вперед, я тебе там массаж. Ну, красиво, Миша. Нет, садитесь, мама. Папа, садитесь. Поплопим. Ой, ну, мама, не затекали? О, не уставала? Да. Это да. Чувствуешь? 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 Ага. Ну, он не сильный такой. Ну, пойдем. А куда вот, дел? Вот в этом месте. Вот. Да там во всех. Массаж, Паш, массаж. Ну, видишь, дисплей сенсорный на все почти. Да. Смотри, да, какой здесь люк. Ух ты! О, да. Цвет того. А, моя женщина. Боже. Ну, конечно, супер-пупер. Хорошая машина, честно. Хорошая машина, да, хорошая, молодцы. 要说我这老丈人、老丈母娘真的是被咱们国产车的豪华内饰给吸引了。这老两口以前没坐过这么好的车，因为我之前开的都是二手车，内饰什么的都比较过时了。和凌云的根本没法比，毫不夸张的说，这辆就是他们坐过内饰最豪华的车了。不光是内饰，性能也是没得说。等盖完房子有时间了，条件允许的话，我就开着咱们国产车再跨越2000多公里，带着老两口去亲戚伯利亚探亲去。 就带老丈人、老丈母娘看完我们的新车，我们也是赶紧查看了下地基的情况。正巧我们回城里这几天，这边都是大晴天，所以这地基基本已经都干了。OK， 兄弟们，现在能上人了已经，小搭子上去，把七七坐嘛。哈哈哈哈哈。你基本上满足盖房的条件了，我感觉。 然后接下来我们就看看共乘队什么时候过来吧。这边我刚坐下吃了点东西，隔壁的二哥二嫂就坐不住了。听说我们买了一辆国产车，他们也是老好奇了，一直都知道国产车现在这边卖的特别好，却从来没开过。现在有机会了，可得好好试试。嗯，确实，好事，不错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 
像个颁奖仪式似的。不是他们叫什么孩子？咋的了？那三五三五啊，都是三五。вот это космолет. Космолет. Ну, здорово. Ну-ка, дай-ка я сяду. Ну-ка, ну-ка. Хо-хо-хо. Слушай, ну, космолет. Заведи. Поедем, да. О! Ну что, любимая, поехали кататься. Хороший аппарат. Не, походу, нормально. Не хватает?
Ого! Ну нифа себе, меня кто-то мацает. 聊着聊着，我这二哥也已经按耐不住，想要过把瘾了。咱也让二哥二嫂体验一把咱国产车的无敌驾驶感。咱玩野景吧，去。找档位呢，二哥，给人快。啊，小弟说行。各位。火。那。行。火。你可以拿себе ракета пушка питаться。Вот это самолет. 20, ну, 2 литра нормально, да? Вообще. Хватит, да? Ого! Вот это подхват. Охренеть. Слушай, тормоза какие четкие. Ну, конечно, она... А вон я вижу, да, что-то? Вот, вот это. Запас хода 240 километров. Таш, давай садись.要说我跟二嫂开车，那可是妥妥的战斗民族女司机。那开起来比我二哥都猛，不信你们就看一下一会儿二哥在车上的表现吧。这不一定是你。你不能是。Леша, ты мне в спину давишь. Я люблю этого Сашу.А, это массаж. Это массаж. Я испугался. Думал, коленками. Ух, тоже так классно. Ну. Я хотел сказать, Леша, не доби. Вообще. У-ху. Взлетаем. Да-да-да. Ладно, я сама обделалась.Нравится, да? Да. Наша машина, она такая и должна быть. Спасибо вам. Мы о такой и мечтали. Только не ожидали, что так быстро. Ага. 兄弟们，你们就看二嫂这车开的猛不猛吧。我这二哥这么一个壮汉，坐在二嫂开的车上，那小手都是紧紧抓住车把，全程不松手的呀。其实二哥二嫂也是一直努力着想换一台新车，他们那台战损风的小车最起码也得有大十几年了，这两口子其实已经非常努力了，但在这边的工资普遍都比较低，再加上孩子多，生活成本也高，每个月的工资也就将将够用，所以我和小达现在也在力所能及的帮助二哥一家，我相信将来有一天他们也会有能力换上咱们国产车。Купил. Ну, почему-то она мне не взошла. No. Какая-то, ну, большая. Габаритная сумка. Да, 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 да. Это малогабаритная, а это, ты ну, какой хочешь покупать? Ну, вот кроссовер какой-нибудь. Да-да-да. Вот это, да. Да нет, это мы купили, а вы какой хотите купить? Это наша, а ваша где? Где ваша? А, вот она ваша. Вон она беленькая. Беленькая, это ваша. Йоу, Юар, Годани.今天还要去公园拍照，这送他的任务二哥也就交给我。这等把阿丽娜送到回来后，也到了二哥二嫂上班的时间了。因为二哥工作地点也不是很远，之前上班都是坐免费大巴去，今天二哥也是开着我们的新车去上班，那可老舒服了。小李，布拉达，巴耶克。那。А вот здесь или рядом? Да, вот сюда. Вот. Я думаю, у тебя там? Не? Сюда, ну. А, да, постоянно поменяю, да, туда-сюда? Ну. Работы. Нет. Я сейчас тоже дальше, я на Касьянов. Ну, хорошая машина. Сейчас мы отправляем Арга Арсал к Улешамбарле. Машина дала. А вот наш, вот мой тепловоз, на котором я работаю. А, это же Арга де Хочу. Это же Арга Хочу.有带带业绩的，不要那等于是。嗯，这是二哥火车。у него там челюсть упала. начальник тут приехал. Скажут, откуда у тебя столько денег? Спасибо. Пожалуйста. А вот. Ну. Ну ладно, Алёша. Я бы это. Все.Ездил бы, ездил. Все, все, все. Спасибо. Давай. Доброй ночи. Доброй ночи. 二哥二嫂上班的地方是一个地方。
一开始我还以为我们这台车会是镇子里的第一台星途呢，国产车咱不敢说，这边早都有了。可是让我万万没想到的是，前几天我和老丈人去办盖房手续的时候，在那里就看到一辆，我这小镇第一的梦想算是破灭了。但不得不说，星途在这边卖的是真好，连我老丈母娘家这种十八线乡村小镇都能看到他的身影。以后我就是这个农家小院的专属司机了，把咱们国产车从城市开到乡村，从乡村开到西伯利亚的各个角落，让越来越多的外国人能看到咱们国产车的崛起。请你打开电视看看多少人为生命在努力勇敢地走下去，我们是不是该解读曾经一直就算没有拥有。好，梁帅开火车过来了。还记得你说家乡里的城堡随稻香河继续奔跑，你也不想像是狗的梦，我知道